Моя смерть больше не пряталась в горьких травах. Она собирала с их серебристых листьев соленые бусинки и нанизывала их на нить прошлого. Мои сны превратились в жалкие лохмотья, и обрывки этих нитей, словно стебли повелики, облетали мое подсознание. Мои руки скользят в пыльном воздухе, принимая сумрак колыбель ладони. Посмотри, как тревожны эти облака, наполненные слезами чужеземцев. Может быть, в их чреве есть и твои слезы? Defenseless soul.